Позвонили добросовестные перевозчики, перевозчики и сообщили о том, что вот они уже неделю как придерживаются всех норм законодательства нашего по перевозкам. То есть они не превышают круто более 40 тонн. Приехали сюда и как мы видим, здесь стоят машины, которые вот они показали свои ТТНки, товаротранспортные накладные которых указано брутто порядка 80 тонн. Вот. Они позвонили вот с просьбой, говорят, ребята, мы с вами согласны, мы готовы вас поддерживать. Но в данной ситуации то, что происходит сейчас, эти люди, они обратно сбивают цену на перевозку. Соответственно, мы вынуждены будем идти на нарушение закона. Мы этого делать не хотим. То есть мы сознательно мы хотим придерживаться закона Украины. Мы хотим сохранить то, что мы имеем. Даже вот эту вот убитую дорогу, блин, которая у нас здесь есть на сегодняшний день. А эти люди игнорируют абсолютно все правила общий. Ну вообще перегруза у вас всего выходит Ну сколько тара у вас? Ну, тара у нас 18-19 20 плюс 53, если так, да? 73 тонны, положено 40 33 тонны перегруза Не тонна, не 2, а 33, это много 10. Мы проводим сейчас Точнее, мы сейчас да, разъяснительные работы проводим. То есть мы доводим людей до сведения. Поймите, что если у нас Укртранс Беспека не может обеспечить там, весовыми комплексами в этом направлении, это не значит, что надо нарушать закон. Есть люди, есть, есть ведомые активисты. Вот, перевозчики есть, которые готовы стать на защиту нашего законодательства в данном случае. И хочется, чтобы все было, как бы, дороги хорошие, не перегружали машины, и мы зарабатывали те же деньги, которые зарабатывали и до того. Вот, я вот так хотел сказать. до этого ситуации тоже здоровье машины ломают не так бы ломались и работы больше было намного чем мы сейчас работаем за две машины за три даже чем мы бы возили бы работы правильно было намного больше и людей тоже посылают через селы а люди ругаются мы быть так само бы на свое место поставить себя же самое люди могут не, не выехать еще такие ямы. В нашу сторону в приют. Да, нашу да, сторону. Да, чи да. лучше по трассе ехать хорошую, чи ехать по яму. Вот это не очень приятно, как бы, А работать надо, и надо зарабатывать деньги, никуда не денешься. Я на грузоперевозках прожил дуже давно. В разных ситуациях бывал, и спиняли, и перекрывали дорогу, все. Я с ним, с товарищами и с вашей группой. Пора это все прекращать. Я. гостро прийняти. Ми як, ми люди подвоєні. Що на вантажили, та й везли. Не знаю, саме вона на другом вивезти його і все. Чи платити за машину за одну, чи за дві, і яка? так само заплатити. То, то вже не в наших да, не, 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 да. хочу... компетенціях. Як так, ви так, підтримуєте так. ту акцію, яку активісти проводять? Так, так, так. ми підтримуємо, ми б за закидку. Безумовно. Чи ехать по дороге 200 км 10 годин, чи Че ехать за 5? За 5. Есть а так. Да, я вас слушаю, Геннадий Я хочу вас задать вопрос только один. Вы в курсе о том, что движение транспортных средств грузовых по дорогам Украины с таким перегрузом, как у вас, запрещается? Ну какой? Вы не знаете нас какие машины выгрузили, с каким перегрузом? Я сомневаюсь, потому что вы не властник, может кто-то другой со мной разговаривает. Водителя показывают мне ТТНки. В ваших машинах 54 тонны нет, То, то есть порядка 80 бруктов выходит. Довожу до вашего сведения, что пункт 225 правил дорожного движения положено, разрешается не больше 40 тонн по дорогам знаете такое ну то есть вы сейчас ведомо уничтожаете нашу дорогу то есть вы пользуетесь положением вы пользуетесь ситуацией что в стране тяжелое экономическое положение что они не могут везде обеспечить контроль на дорогах вот и пользуетесь этой ситуацией продолжаете уничтожать сейчас заблокируем ваши машины и заставим их, чтобы они перегружали их вручную на две, на три фуры. Ну просто я не вижу другого. Как вас по-другому учить? Ну как можно, как, как можно поступать в таких ситуациях с вами? Скажите, как я подумаю. У нас появилась уже положительная здесь ситуация. Машины транссервиса подошли, водители сосвязались со своими директорами. Они им дали добро разворачиваться сейчас, ехать в Сычавку на базу, разгружаться, ну перегружать машины до, нуж до нужного тоннажа и будут приезжать сюда уже с, непосредственно, не превышая, не нарушая. Эта фура поехала сейчас в Сычавку на терминал перегружаться.